Приветствую. Если вы открыли этот ролик и пропустили дисклеймер, вероятно, вы уже посмотрели аниме по 6 части. И финал вас, вероятно, деморализовал, и вы, кушая стекло, думаете, что все положительные персонажи умерли, хотя это не так. Никто из них не умер, а концовка хэппи-энд. Почему? Сейчас узнаете. Для тех, кто со мной достаточно давно, в курсе, что я уже ранее делал ролик в далеком 2020 году, так что можете считать это видео своего рода ремейком. Давайте начинать. Начнем с того, что финальная способность Пуччи — это ускорение времени. При помощи своего станда Made in Heaven Пуччи ускоряет время, и по мере развития событий ускорение нарастает с большей силой. Время, процессы — все это ускоряется настолько, что вселенная в конечном итоге схлопывается до большого взрыва, перезапускается. При этом на живые организмы он никак не влияет. После перезапуска или же ресета люди попадают в новую вселенную, причем с осознанием своей будущей судьбы. По мнению Пуччи, знать свою судьбу и быть готовым к ней — это и есть счастье, то есть рай. Быть готовым значит быть счастливым. Более того, в новой вселенной все помнят, что произошел ресет и как все ускорялось. Первое, что надо знать, так это то, что после ресета заменяются те, кого убил человек, ответственный за перезапуск, то есть Пуччи. И человек, который был убит, заменяется сильно. Как результат, действия его прошлого обесцениваются и уже недействительны. Поэтому все те, кто был убит Пуччи во время ускорения, заменились. Это как раз таки касается Джолин, Джотара и всей их компании. Таким образом, Пуччи, заменив Джотара, изменил его судьбу другим человеком. Замененный Джотара вообще не в курсе о том, кто такой Пуччи, и не имеет станда. Почему именно так? Потому что когда новый Джотаро увидел Пуччи, он не узнал его. Более того, совершенно никак не отреагировал на атаку и не призвал Стар Платинум для защиты. Однако, как вы помните, после того, как Эмпорио убил Пуччи, произошел второй перезапуск. Так как главный злодей был убит при перезапуске, то он либо заменился, либо вообще стерт из истории. Неважно, что теперь из этого с ним случилось, ведь его действия обесценены и более недействительны. Таким образом, все, что устроил Пуччи, отменилось. Абсолютно все его действия, включая убийство главных героев. Даже сам Пуччи, умоляя Эмпорио сохранить ему жизнь, говорил о том, что если он сейчас умрет, то все, чего он достиг, будет аннулировано, и Эмпорио изменит судьбу людей. Более того, Made in Heaven не завершен, поскольку время еще не дошло до событий на мысе Канаверал. А так как Пуччи был причиной событий шестой части, то в итоге осталось все на своих местах, только без шестой части. То есть все ранние события первой и пятой части по сути остались нетронутыми. Битва с Дио, Кирой, Дьяволом — все это осталось, ведь это судьба. Но не произошло роковых событий шестой части. Насчет измененных имен персонажей нельзя сказать точно, как рождение Пуччи и вся его жизнь влияла на события вокруг. Но все его действия были обесценены, а потому это и могло повлиять на то, что имена героев изменились. Это как шутка про путешественника во времени, который пнул камень и поменял много событий. Тут примерно так же. Можете назвать это эффектом бабочки, если вам так будет удобнее. Но это не имеет совершенно никакого значения, поскольку люди, души и судьбы те же. Джостеры заслужили лучшую судьбу и спокойную жизнь. Им более никто не угрожает, и им самим не нужно гоняться за какими-то злодеями, которые угрожают им и их друзьям. Они стали жить счастливо. Джотаро теперь не должен прятаться от врагов, он может спокойно и хорошо прожить жизнь вместе с Джолин. Вы сейчас можете подумать, что раз все живы, то все события шестой части не имеют никакого смысла, и весь путь, который прошла Джолин, был зря, ведь после перезапуска этих событий не было. Но на самом деле это не так. Да, Джолин не придется сталкиваться с Пуччи, что закалит ее характер, но Джолин все равно останется такой, какой стала. Араки писал об этом еще в послесловии к шестой части. Цитирую. «Воспоминания Джолин Куджи могут отличаться при сбросе вселенной, но ее любовь и ее чувства все еще там. Они стали чем-то вечным, и я уверен, она стала намного мудрее и сильнее». По итогу, Пуччи полностью стерт из истории, и о нем знает лишь Эмпорио. Кстати, как вы заметили, в отличие от манги, на финальном изображении добавлено Foo Fighters. Скорее всего, из-за отсутствия Пуччи, она так и осталась разумной колонией планктона, а Атра не стала ее новым сосудом.
Вероятно, из-за того, что на финальном изображении они все на небе, у вас сложилось впечатление, что они все погибли. Мы уже выяснили, что это не так, но напомню, что персонажи появляются в небе не только когда кто-то погибает, но и в других случаях. В пример могу привести конец первой части, где выжившие персонажи стояли наряду с уже погибшими. Например, Спидвагон, Око и Том Петти были живы на момент первой части, но они есть на финальном изображении в небе. Что касается остальных персонажей, которых Пуччи не затронул, они остались живы. Как я уже и сказал ранее, перезапуск не влияет на живые организмы, и поэтому все люди попали в новую вселенную. Вкратце, ресет не убивает. Так что попрошу не волноваться и не переживать тех, кто считает, что их любимый персонаж, будь то какой-нибудь Рохан или Джоски, умерли. Нет, они просто перенеслись, и ресет на них никак не повлиял, ведь Пуччи их не убивал. Они остались прежними. Что касается, к примеру, Джорна, он тоже остался жив. Зреет вопрос, так почему же он не откатил ресет и не пришел на помощь к Джолин и остальным? Во-первых, потому что перезапуск никому не вредит, потому смысла что-то откатывать нет. Во-вторых, Джорна вообще не в курсе о своем истинном кровном родстве. Но если бы Гер и Made in Heaven столкнулись в бою, победил бы первый, и я об этом уже очень давно делал ролик на канале. Что касается 7 и 8 части, то они вообще никак не относятся к 6. Это совершенно другая вселенная, не имеющая никакого отношения к предыдущим 6 частям. Имена и события могут отсылать к оригинальной вселенной, однако не имеет с ней никакой сюжетной связи. Араки писал, что просто решил вернуться к истокам и не захотел забрасывать свое популярное произведение. Поэтому он соединил свою новую старую идею с Джоджо, и мы получили Steel Ball Run и последующее его продолжение. Однако это уже совсем другая история. Еще раз закрепим. Пуччи убил Джолин и остальных, после чего сделал перезапуск, тем самым оставив их души в прошлом. Но после того, как Эмпорио убил Пуччи и спровоцировал второй перезапуск, все вернулось на круги своя. Ведь все действия Пуччи аннулировались, включая уничтожение душ Джолин и ее друзей. А значит, они все живы. Нет, это не какие-то их альтернативные версии или другие люди. Это те же самые люди, в точности абсолютно, это те же самые люди. Те же Джолин, Эрмес, Анасуй, Везер и Джотара. Они все выжили. Таков финал 6 части и достойное завершение длинной истории Джостеров.